Привет, друзья, подписчики моего канала, просто зрители. Сегодня будем готовить камбалу. Жареную камбалу по-корейски. Очень вкусная камбала получается, ароматная, и вкус совсем необычный будет. Потому что мы сделаем к ней очень хорошую, интересную заправку, соус, так сказать. Ароматный, просто будет все, но будет вкусно. Камбала у меня желтобокая, нечищенная, с магазина. Сейчас я ее почищу и будем готовить. Все очень просто. Ну, уверяю, будет вкусно. Корейцы в рыбе толк понимают и умеют ее готовить. Я вам покажу сейчас один очень популярный там рецепт. Поехали. Сейчас я почищу и начнем. Так, все, друзья, камбала почищена. Хвосты пообрезал, чтобы сковородки меньше места занимали. Теперь ее нужно немножко присолить. Ну, кому как на свой вкус все солим. И в глубокую миску убрать. Чтобы она постояла минут 10-15, чтобы из нее сейчас будет обильно вытекать жидкость. Вода. Мы ее сольем и потом уже будем жарить. Вот видите, сколько с ней воды текет после разморозки. Ну, здесь все понятно. Сейчас миску сваживаю миску и ждем 10 минут, чтобы с нее вытекла немного вода. После чего воду сольем и продолжим. Так, друзья, после того, как рыба подсолилась, вот видите, жидкость выступает. Сейчас мы ее маленько сольем. У меня здесь смесь 1 к 1. Мука и картофельный крахмал. Не любите крахмал, возьмите просто муку. Не любите муку, возьмите кукурузную муку или манку. Не суть важно. Главное, чтобы на ней потом додать корочку на рыбе, для того, чтобы на ней держался наш потом соус хорошо. У меня смесь муки и крахмала, по-моему, нормально. Все, сейчас нагреваем сковороду и будем жарить. Разворачиваемся на другую. Все, друзья, разогреваем хорошо сковороду, наливаем растительное масло. Так. Обваливаем куски рыбы вашей панировочной смеси, там, с чем вы панируете. Мука, крахмал, не особо, в принципе, важно. Обваляли, отряхнули и обжариваем на сильном огне по-быстрому. Маленькая войдет, еще нет, наверное. С двух сторон. До образования корочки, кому какая нравится, тут все, думаю, понятно и просто. Вот эти боковые плавнички я их специально не стал обрезать, я бы их хвост не обрезал, ну, думал, место, чтобы побольше было, сковородка не очень большая. Они поджарятся, будут вкусные, хрустящие, поэтому, если что так не отрезайте, это вкусно и съедобно. Вот эти вот плавнички боковые. Жарим по паре минут с двух сторон, быстро. Все, друзья, смотрите, рыбку как обжарили. Убираем ее на тарелку. Отлично. Оп. И жарим следующую. Для ускорения процесса можно 2 сковородки использовать. Сейчас я все пережарю и потом уже займемся нашим главным соусом к этой рыбе. Так, друзья, рыбу я обжарил. Вот. В тарелке в отделе. После того, как мы рыбу обжарили, моем сковородку, наливаем, ну так, не очень много растительного масла, нагреваем его. Дальше. Масло разогрелось. Нормально. Смотрите, здесь у меня довольно-таки крупно порубленный чеснок. Где-то 5 зубчиков чеснока. Все это идет в разогретое масло. Сейчас мы делаем соус к нашей камбале. О, запах пошел сумасшедший. Сейчас будет все происходить очень быстро, поэтому все ингредиенты нужно подготовить заранее, чтобы они у вас были уже под рукой. Все, чеснок золотился, видите, буквально все прям в минутах. И сейчас сюда нужно добавить либо соевый соус, либо соус терияки. Я добавляю свой домашний терияки для рыбы, который я делаю сам. Буквально пару ложек, потому что это концентрированный. Оп. Штука концентрированная. И много его не нужно. О, запах пошел. Очень ароматно все это дело будет. Так, соус пошел. А терияки закипел. Добавляем сюда, ну, примерно полстакана воды. Оп. Просто кипяченая вода. Ну, можно с чистой воды добавить. Сейчас это все дело закипит. Так, пошло кипение. Сейчас
Друзья, терияки нету, соевый берите соус без проблем. Сюда нужно добавить, по идее, рисовый сироп. Но у меня такого нету, я заменил его кленовым сиропом. Получается классно, вкусно. Нет у вас кленового сиропа, возьмите мед. Нету меда, пару ложек сахара бухните. Это должно быть сладковато. Вот, грамм 50 сиропу наливаем. Заменяйте ингредиенты смело и будет, экспериментируйте и будет вкусно. 100%. Так, сладость мы добавили в наш соус для камбала. Сейчас это дело закипит, и мы добавим в соус примерно чайную ложку корейского перца, качигару, который называется. Очень ароматный перец средней жгучести. Добавим вот чуть больше чайной ложечки. Ну, по вкусу любите, добавляйте больше. Тут никаких вопросов вообще, кому что нравится. Это у нас острота. Острота пошла в соус. Все отлично кипит. Теперь к остроте нужно добавить немного кислоты. Острота есть, сладость есть. Добавляем кислота. Ну, буквально у меня винный уксус. Пару ложек. Он 6%, не сильно острый будет. Пахнет вкусно. Будет хорошее сочетание сладости, остроты и кислоты. Сейчас это дело немножко подупарим. Можете попробовать, если чего-то не хватает, там, соли, добавьте соли, или там соевого добавьте, кому что нравится. Еще сюда нужно добавить одну чайную ложку кунжутного масла, но я добавлять не буду, потому что кунжутное масло у меня идет в соусе терияки. Но вы, если хотите, добавьте чайную ложечку с кунжутного масла, оно оттеняет и придает очень интересный вкус вашему соусу. Смотрите, какой цвет офигенный. Видно на камеру будет? Все, сейчас упарим примерно в половину все это дело. И я покажу, что будем делать дальше. Ребят, кленовый сироп этому соусу придает такой специфический вкус. Очень вкусно. Попробуйте. Вот купите баночку сиропа кленового. К рыбе заходит офигенно. И не надо никакого рисового искать сиропа. Классная вещь. Так, сейчас еще одну минутку, и она упарится, и будем нашу рыбку уже глазировать, так скажем. Все, смотрите, видите, как мелко закипел равномерно наш соус. Он такой стал погуще, потягучее. Добавляем сюда такой хороший пучочек мелко порубленного зеленого луку. Азиаты вообще используют в основном зеленый лук, не репчатый. Зеленый лук пошел. Перемешиваем. Вот такая офигенно пахнущая штука получилась. Сейчас это дело все закипит снова. Выключаем. И соус готов. Пахнет. И на вкус это просто божественная штука. Однозначно рекомендую, попробуйте соус. Он подойдет не только к камбале, к любой жареной рыбе сделайте, и будет вкусно. Все. Соус выключаем. Сколько, минутку покипело, наверное, от силы хватит. Дальше. Берем тарелку. Берем кусок рыбы. Опускаем его в соус. Переворачиваем. И укладываем на тарелку. Оп. И так далее. С остальной рыбой делаем то же самое. Положили в соус. Соус ароматный, пряный, вкусный. Переворачиваем. Переворачиваем это дело. И убираем на тарелочку. Все, сейчас я сделаю все и попробуем. Еще одну минутку. Вашего внимания займу. Ну что, друзья. Вот такая камбала у меня получилась. В ароматном, пряном, таком мощном соусе. Попробуем. Давайте я в тарелку не буду ковырять, возьму отдельную тарелочку. Берем вот эту рыбку. Вот так вот берем рыбку. Вилочка ее, она, смотрите, стала нежная, мягкая. Что, пробуем. Это одна из самых вкусных жареных камбал, что мне доводилось попробовать. Это, как он даже сказать-то? Ой, сироп кленовый. Такое тонкое-тонкое послевкусие. Уксус винный дает легкую кислинку. Перец дает остроту. Все это смешивается. Запаха. Некоторые не любят камбалу, потому что она неприятно пахнет. У нее специфический запах. Запах полностью отсутствует. 100% вообще нет. Когда жарил, маленько пахло, конечно, по квартире, но это неизбежно. Камбала, тем более, не самая свежая из магазина, что вы хотите. Этот запах полностью отсутствует. Вкус просто офигенный. Белая, мягкая, сочная.
Ну ладно, там сложно ему пожарили. Вот этот вот хрустящий лучок, вот этот вкусный соус, он просто вытягивает обычную привычную камбу совершенно на другой уровень. Это однозначно рецепт достойный вашего внимания. Попробуйте. Не любите камбу, возьмите любую другую речную рыбу. Вот этот соус к рыбе заходит. Надо его будет сделать, наверное, отдельном видео. Про соус. Шучу. Друзья, все. Это очень вкусно. Однозначно рекомендую. Пробуйте, экспериментируйте с медом, с сиропом, с сахаром. Но сироп попробуйте, все-таки кленовая это вещь. Все, друзья, на этом я заканчиваю это видео. Всем, кому было интересно и полезно, ставьте пальцы вверх. Кому не интересно и бесполезно, ставьте пальцы вниз. Подписывайтесь на канал, будут еще новые интересные рецепты. И обязательно поедем на рыбалку, что-нибудь поймаем хорошее и уже приготовим из речной рыбы. Пока речная рыба ловится не очень хорошо. Все, друзья, всем спасибо, что смотрели до конца. Пишите свои комментарии, кому что-то непонятно, может вы какие-то предложения, рецептами поделитесь. Все читаю, всем отвечаю. Все, друзья, всем до встречи. И всем пока. Это надо кушать, это вкусно. Чуть-чуть дайте остыть, чтобы соус впитался. И просто вообще шикандос. Все.